Всех приветствую. Для сайта extremegadget.ru мы сейчас покажем Laserman OHT Black. OHT значит One Hand Tool. Значит, может использоваться полностью одной рукой. Вот чехол Молли L к нему поставляется. Там внутри инструкция, естественно. Вот она. Вычелкивается у него пассатижи, он подпружиненный. Работать будет достаточно легко. Открывашка. 3 отвертки. Раз, два, три. Ну, с этой стороны здесь стропорез. Серейторный нож. Плейн небольшой, прямой. И вот пила по дереву. Вот он вот такой. Вот кусачки у него есть сменные. Единственная особенность: со временем активного использования, через там год, может быть, полтора-два, у него сотрется металл, и плоскогубцы, пассатижи, они могут немного вылетать. То есть, если достаточно плотно они сидят, ну, могут они выскальзывать произвольно. Но какое-то время это не случится. Вот, пожалуйста, Laserman OHT. Всем спасибо.